Приветствую вас на канале Star Life TV. В этом видео я расскажу о символике и забытых возможностях человечества в новом клипе Димы Билана «Версавия». 1 июня, в Международный день защиты детей, состоялась премьера клипа Димы Билана на песню «Версавия». Главную роль в нем исполнила десятилетняя фигуристка и модель Версавия Ковалева. С первого взгляда ролик напоминает добрую волшебную сказку. Дима находит упавшую с небес девочку и помогает ей вернуться домой. На самом же деле сюжет клипа достаточно противоречивый. С одной стороны, в нем показываются истинные возможности человека и утраченные технологии прошлого. С другой стороны, ролик нацелен на формирование у людей положительного отношения к представителям внеземных цивилизаций, за которыми могут скрываться бесы и демонические сущности. Кроме того, дружба между взрослым мужчиной и маленькой девочкой вызывает очень много вопросов. О Версавии Ковалевой, спевшей дуэтом с Биланом, в сети нет практически никакой информации. Известно, что девочка занимается фигурным катанием у Евгения Плющенко. Кроме того, Версавия снимается в клипах популярных артистов и в рекламных роликах, участвует в фотосессиях, а также ходит в балетную школу. Для 10-летней девочки график весьма насыщенный. Родители Версавии остаются в тени и, судя по всему, неплохо зарабатывают на своем ребенке. Год назад девочка уже снималась в клипе Билана на песню «Dreams». Там она сыграла Алису, пробежавшую через пирамиду и оказавшуюся в плену у Червонной королевы. Ролик также позиционировался как сказочная история. На деле в нем присутствовало множество отсылок к обществу иллюминатов. Билан и Клава Кока, якобы спасшие девочку, больше напоминали вампиров со светящимися глазами, которые вышли на ночную охоту. Над созданием нового клипа Билана работал украинский режиссер Леонид Колосовский. Съемки проходили в Греции. Название песни «Версавия» совпадает с именем ее главной героини. В то же время это имя дает отсылку к одной из жен царя Давида. Однажды Давид, прогуливаясь по крыше своего дворца, увидел Версавию и страстно возжелал ее. Давид сделал так, чтобы муж Версавии погиб в сражении, и как только это случилось, он взял Версавию в жены. В Ветхом Завете Версавия воспринимается как олицетворение церкви. Действие клипа начинается поздним вечером. Мы видим Диму Билана, который шагает к своему фургону. В какой-то момент он замечает в небе странную вспышку света, напоминающую падающую комету. Комета является символом Божьего гнева. Она предвещает всевозможные беды, войны и эпидемии. Кроме того, данные образы могут давать отсылку к Люциферу, так как он мог принимать облик яркого света, вспышки огня на небосводе. Увидев странное явление, Билан сразу же отправляется туда, где приземлился световой луч. Судя по всему, до нужного места он добирается только к вечеру следующего дня. Еще до того, как певец обнаружил девочку, ее показывают крупным планом. В глаза бросается прядь волос на левом виске, выложенная в форме шестерки. Весьма символично и прическа юной инопланетянки, представляющая собой некое подобие рожек. Таким образом, с неба упала девочка с рогами и шестеркой на лице, что дает явную отсылку к демонической сущности. Когда Билан находит Версавию, она предстает перед ним в виде бесформенной энергии, которая постепенно принимает человеческие очертания. Выбор образа маленькой девочки не случайен, ведь чтобы заполучить доверие людей, инопланетные сущности должны выглядеть максимально привлекательно и безобидно. Певец приводит ребенка в свой фургон и угощает его пиццей. Данный момент с точки зрения символизма может быть довольно жутким. Пицца дает отсылку к теории Пиццагейт, согласно которой популярная пиццерия Камат Пинг-Понг в Вашингтоне связана с влиятельной организацией педофилов. На их кодовом языке слово «пицца» означало «девочка». Тот факт, что в клипе взрослый мужчина приводит незнакомого ребенка к себе домой, является весьма неоднозначным. На моменте с пиццей Версавия впервые показывает свои паранормальные способности. Как только девочка доедает кусок, движением рук она воссоздает еще один точно такой же. С одной стороны, подобные действия показывают силу возможностей человека, не ограниченного навязанными рамками и установками. Иисус Христос показывал людям чудеса, именно потому что его вера была сильна. С другой стороны, не стоит забывать о том, что девочка является инопланетянкой, а потому она может символизировать Антихриста. Согласно текстам Писаний, он также будет показывать людям чудеса, обольщая их. Однако такие чудеса будут ложными, связанными главным образом с обольщением органов чувств и воображения. Далее в клипе девочка видит на календаре изображение маяка и указывает на него пальцем.
Чуть позже станет понятно, что маяк будет использован ею как способ покинуть Землю. Все это дает отсылку к забытым технологиям прошлого. В давние времена храмы, маяки и другие подобные сооружения с антеннами на вершине служили для генерации и дальнейшего использования энергии. С точки зрения символизма, маяк означает связь с божественным откровением, ведущим нас в гавань вечной жизни. Билан вместе с Версавией отправляются к маяку. В клипе показывается, как девочка знакомится с природой нашей планеты и оживляет ее. Тем самым зрителям навязывают образ добрых пришельцев, заботящихся о Земле больше, чем люди. Далее мы видим, что, проснувшись утром, Билан не обнаруживает девочку в фургоне. Он отправляется на ее поиски и застает юную инопланетянку в компании пожилых мужчин. Данные кадры также выглядят весьма неоднозначно. Глядя на лица мужчин, создается впечатление, что их намерения далеко не самые добрые и безобидные. Девочка играет с незнакомцами в шахматы. Шахматное поле является одним из главных символов иллюминатов и означает единство добра и зла. Когда Билана показывают крупным планом, в глаза явно бросается его серьга в виде креста. Крест является символом победы Христа над адом и смертью. Верующие люди носят его исключительно на груди. Далее в клипе Версавия подходит к груди тетраподов, лежащих на берегу. Девочка силой мысли поднимает в воздух огромные валуны. Данные кадры вновь дают отсылку к древним утраченным технологиям. Именно таким образом на Земле были построены египетские пирамиды и другие монументальные сооружения, которые до сих пор остаются загадкой для ученых. На следующих кадрах клипа Билан вместе с Версавией приплывает в Грецию. Там они делают совместное фото, которое девочка мгновенно проявляет с помощью своей силы. В конце клипа, после того, как инопланетные гости покидают Землю, фотография выпадает из рюкзака артиста. Мы видим, что на ней певец изображен один. Данный факт может быть намеком на то, что все произошедшее в клипе было лишь фантазией главного героя. На самом же деле девочки просто не существовало. Это, в свою очередь, является намеком на теорию о нереальности нашего мира, которая активно продвигается иллюминатами. Согласно этой идее, существует лишь сознание человека, которое, подобно снам, визуализирует свой собственный мир. Заканчивается ролик тем, что девочка в виде вспышки энергии, проходящей через шпиль маяка, покидает Землю и отправляется в космос. Все это, как уже говорилось ранее, демонстрирует утраченные возможности человечества. Таким образом, с первого взгляда добрый сказочный клип содержит весьма неоднозначные намеки. В первую очередь это касается нахождения маленькой девочки одной в компании взрослых мужчин. Клип показывает паранормальные способности ребенка и работу сооружений по передаче энергии. Все это явно намекает на утраченные технологии прошлого. В то же время образ доброй инопланетянки, которая регулярно насаждается в сознание людей, может быть подготовкой к великому обману человечества темными силами. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки.